В эфире проект ⁇ Сектор безопасности ⁇ Меня зовут Виктория Орел. Со сменой власти в Украине в 2010 году новый министр МВД Анатолий Могилев заявил об обязательной полной регистрации всех сообщений и заявлений граждан правоохранителями. Казалось бы, обращайтесь и будьте услышаны. Однако, как утверждают юристы, вопреки официально звучащим из Министерства внутренних дел призывам регистрировать все без исключения преступления и происшествия, на самом деле далеко не все сотрудники милиции это делают. К тому же нередко бывает, когда совершенно безосновательно правоохранители отказывают в возбуждении уголовного дела. В нашей сегодняшней программе мы расскажем, как правильно обращаться в правоохранительные органы с заявлениями о возбуждении уголовного дела, что делать в случае отказа, а также кто и как контролирует правомерность этих отказов. По данным прокуратуры Крыма, в прошлом году милиции и автономии принято больше 121 тысячи решений об отказе возбуждения уголовных дел. Все эти материалы проверялись надзорным ведомством. В итоге отменено почти 11 тысяч решений милиции об отказе возбуждения уголовных дел, рассказывает начальник управления прокуратуры Крыма Игорь Можайский. Больше тысячи решений были отменены как незаконные с, с одновременным возбуждением уголовных дел. В таком случае, когда милиция принимает незаконное решение об отказе возбуждения дела при наличии признаков преступления. Считается, такая ситуация считается укрытым преступлением. Вот. В этом случае прокурор отменяет постановление и возбуждает уголовное дело. Только за два месяца этого года прокурорами отменены с одновременным возбуждением уголовных дел отказные постановления милиции по 118 материалам. Среди них и дело жителя села Константиновка Симферопольского района Расима Сулейманова. Он на протяжении полутора лет неоднократно обращался в отдел по борьбе с экономической преступностью с просьбой возбудить уголовное дело в отношении оценщика земли. Тот, по мнению Расима, внес неправдивые сведения в отчет об экспертной оценке стоимости земельного участка и не внес туда информацию о строениях, из-за чего семья Сулеймановых лишилась собственного дома. Но в возбуждении уголовного дела в УБЭП отказывали, ссылаясь на отсутствие состава преступления. Я обратился в Симферопольский, это милицию в 2009 году. Ну там везде вот мне пришло отказной материал, постановление об уголовном деле. Потом я обратился в главное управление. Главное управление направил это в УБЭП. Мне сказали, бесполезно ходить. Ход, говорит, генеральной прокуратуры пиши, говорит, все равно к нам придет это письмо, заявление ваше. Я вот писал два раза в генеральную прокуратуру, тоже писал заявление. Несколько раз прокуратура Симферополя отменяла постановление об отказе в возбуждении уголовного дела, указывая на нарушение требований Уголовно-процессуального кодекса Украины и отправляла материалы в отдел по борьбе с экономической преступностью Крымского главка МВД для проведения дополнительной проверки. Там снова отказывали возбуждение уголовного дела на прежних основаниях, а надзорное ведомство в очередной раз отменяло постановление об отказе и возвращало материалы на проверку. Так длилось больше года. В итоге прокуратура Симферополя все-таки возбудила уголовное дело. Расим Сулейманов надеется, что отстоит свое право на землю и дом, а виновные будут наказаны. Статья 97 Уголовно-процессуального кодекса Украины предусматривает обязательность принятия заявлений и сообщений о преступлениях, а также порядок их рассмотрения. То есть прокурор, следователь, орган дознания или судья обязаны принимать все заявления и сообщения о совершенных или готовящихся преступлениях. И не позднее трехдневного срока принять одно из таких решений – возбудить уголовное дело или отказать, или же перенаправить заявление по принадлежности. Уже после может проводиться проверка, отбираться пояснения и истребоваться необходимость Необходимые документы. После смены руководства МВД Украины в 2010 году министр Анатолий Могилев призвал правоохранителей регистрировать все без исключения сообщения о преступлениях и происшествиях. Поэтому в последнее время значительно увеличилось количество регистрируемых заявлений о преступлениях и правонарушениях, говорит руководитель отдела связи с общественностью Крымского главка милиции Ольга Кондрашова. Если, к примеру, за два месяца текущего года значит, на территории автономии было зарегистрировано более 35 тысяч заявлений и сообщений граждан о преступлениях и правонарушениях. За два месяца прошлого года, соответственно, было зарегистрировано 21 с половиной тысяч вот подобных заявлений и сообщений. То есть, ну, вы видите здесь даже вот по цифрам, это цифры бесстрастные статистики, что называется, количество регистрируемых сообщений у нас возросло более чем в половину. Однако это не значит, что люди стали чаще обращаться с заявлениями в милицию или увеличился уровень преступности в Крыму, говорит Ольга Кондрашова. Наоборот, выросло количество раскрытых преступлений. То есть, если, к примеру, в 2010 году на территории полуострова было зарегистрировано около 33 тысяч преступлений, именно преступлений, то значит, в 2009 году мы отмечаем, что зарегистрированных преступлений было на 10,5 с половиной тысяч меньше. Стоит сказать, что далеко не все факты сообщаемые гражданами подтверждаются, то есть, но по каждому поступившему заявлению обязательно проводится обязательная проверка. Ну вот, если, к примеру, за прошлый 2010 год на территории автономии было зарегистрировано свыше 170 тысяч сообщений о преступлениях и правонарушениях, по, к примеру, 27,5 тысячам этих сообщений были возбуждены уголовные дела. Разберем порядок обращения в правоохранительные органы. Гражданин с заявлением или сообщением о правонарушении или преступлении обращается в районное отделение милиции, на территории которого оно совершено. Дежурный оперативный сотрудник, следователь, согласно статье 97 Уголовно-процессуального кодекса, должны обязательно принять это заявление от человека. Обязательно надо постараться изложить все факты, которые могут иметь значение. И когда будет отобрано пояснение, будет предложено подписать, обязательно изучить, насколько полно и четко были изложены все обстоятельства, потому что э, неумышленно можно какой-то факт скрыть, какую-то деталь. Снова этого а будет отказано возбуждение уголовного дела. В своем заявлении о возбуждении уголовного дела заинтересованное лицо гражданин обязан указать все известные ему факты. Или э, Возможность получения этой информации от каких-то третьих э, лиц. Чем больше фактов и тем больше обстоятельств будет указано в вашем заявлении, тем больше э, шансов, что уголовное дело будет возбуждено. Если же вы с чем-то не согласны или считаете, что ваши пояснения отображены не полностью, можно собственноручно дописать это в протоколе или пояснении, говорят юристы. Если же Совершение преступления было чем-то зафиксировано, какими-то материалами, там, дополнительным каким-то видео, фотоматериалами. Какие-то свидетели лучше отобразить это в отбирание пояснения, четко указать, кто был свидетелем, кто это лицо, то есть который может подтвердить факты, какие, какие есть там фото, видео, материалы. Заявление или сообщение о преступлении или правонарушении должно быть обязательно зафиксировано в специальном журнале, который ведется в каждом разделе милиции. Поступило заявление. Сотрудник милиции принял его, зарегистрировал в установленном законном порядке. Проводится проверка. Если в данном сообщении, если в сообщении о данном деянии усматриваются признаки состава преступления, то, естественно, здесь идет речь о возбуждении уголовного дела. Если же по ряду моментов оснований для возбуждения уголовного дела по данному конкретному поступившему заявлению не усматривается, то, как правило, здесь выносятся постановления об отказе в возбуждении уголовного дела. Однако бывает и так, что некоторые сотрудники правоохранительных органов отказываются регистрировать заявление о правонарушении или преступлении или умышленно записывают пояснения не полностью, говорит юрист Ифу Гафаров. Не хотелось бы говорить о всех сотрудниках, но имеют отдельные случаи, когда могут умышленно неполные Лицо, которое отбирает пояснения потерпевшего, не полностью изложить все обстоятельства дела. И в дальнейшем, для того, допустим, сказать, тут, там, лицо им сложно установить по тем фактам, которые представлены, ввиду этого следует отказать возбуждение уголовного дела, потому что ну, какие-то факты неизвестны. Нет состава, преступления или еще что-то. Поэтому, если человек уверен в том, что его права нарушены э, и в действиях э, лица, которые причинены ему вред, рассматриваются признаки именно уголовного правонарушения. То есть есть лицо, которое это сделало, есть э, лицо, против которого совершено, есть э, субъективная сторона, то есть это умысел или там, неосторожность, то есть причина-следственная связь между его деяниями. То есть все признаки состава преступления есть, то нужно добиваться того, чтобы действительно возбудили уголовное дело. В таком случае юристы рекомендуют ссылаться на статью 97 уголовно-процессуального кодекса, которая говорит об обязательности принятия заявления или сообщения. В противном случае жаловаться начальнику районного отделения милиции, либо в прокуратуру. В Крымском главке милиции тоже контролируют законность действий своих сотрудников. Так, к примеру, в прошлом году за укрытие от регистрации заявлений и сообщений от граждан к дисциплинарной ответственности привлекли 317 сотрудников правоохранительных органов Крыма, в том числе и 43 руководителя. Правомерность каждого вынесенного решения об отказе в возбуждении уголовного дела проверяет и прокуратура. И если надзорное ведомство посчитает, что проверка была проведена не полностью или не учтены какие-то обстоятельства, дело возвращают на дополнительное рассмотрение. Как рассказывает начальник управления прокуратуры Крыма Игорь Можайский, в прошлом году с одновременным возбуждением уголовных дел надзорное ведомство отменило больше тысячи незаконных отказных решений органов внутренних дел и добавляет самое распространенное нарушение некачественное проведение проверки. Неправильное определение размера причиненного ущерба, неприобщение значит, сведений, подтверждающих стоимость, допустим, похищенного имущества, либо отсутствие данных о степени тяжести причиненных телесных повреждений или отсутствие пояснений тех лиц, информация которых может иметь значение для принятия объективного законного решения. Вот, как правило, наличие таких нарушений является основанием для отмены принятого решения, для отмены постановления об отказе возбуждения уголовного дела. Как правило, выявляя факт незаконного отказа в возбуждении уголовного дела, прокурор инициирует внутриведомственную проверку, после чего сотрудников МВД, которые допустили укрытие преступления, привлекают к дисциплинарной ответственности. В течение прошлого года к дисциплинарной ответственности было привлечено по различным за различного рода нарушения было привлечено 1266 работников милиции. В этом году по инициативе прокуроров за нарушения, допущенные при проведении дознания до судебного следствия, к ответственности привлечено 176 работников милиции. Правило: эти взыскания могут быть замечаниями, это может быть и выговор, может быть строгий выговор, это может быть неполное должностное соответствие, либо увольнение с должности за допущенные нарушения». Если же возбуждение уголовного дела отказали и в прокуратуре, заинтересованные стороны должны об этом уведомить. Органы дознания и прокуратура обязаны уведомить заявителя об отказе от возбуждения уголовного дела. В данном случае это письменно, а конкретная инструкция по деловодству органов прокуратуры предусматривает, что все письма направляются заказным письмом. То есть, если решение принимала прокуратура, в любом случае заказным письмом должен быть уведомлен заявитель, что возбуждение уголовного дела отказано и указано, по каким причинам было отказано, какие действия были проведены. Нужно обжаловать отказ прокурора в возбуждении уголовного дела в семидневный срок в вышестоящей инстанции либо в судебном порядке. Это предусматривает статья 236 Уголовно-процессуального кодекса. Жалоба на постановление следователя или прокурора об отказе на возбуждение уголовного дела рассматривается судьей единолично в течение 10 дней со дня поступления данного обращения. Судья может истребовать материалы данного дела, те, которые необходимы для принятия решения и принимает э, одно из э, двух вариантов решения. Первый ⁇ это, естественно, оставляет эту жалобу без удовлетворения, то есть оставляет отказ в силе, или же э, аннулирует постановление об отказе возбуждения уголовного дела и направляет эти материалы для проведения дополнительного изучения и дополнительной проверки. Также юристы рекомендуют максимально придать делу огласки. К примеру, после публикации в прессе о грубом нарушении руководством Райпо прав белогорских пайщиков и обращений в прокуратуру Крыма сотрудниками надзорного ведомства Белогорского района была проведена проверка, по результатам которой возбудили уголовное дело. Экс-председатель правления Райпо обвиняет в злоупотреблении служебным положением и должностном подлоге. Он находится под стражей. На сегодня все. Если ваши права нарушены, вы нуждаетесь в юридической консультации, обращайтесь на горячую линию проекта ⁇ Сектор безопасности ⁇ по телефону, указанному на экране. Пока же изучайте, не бойтесь отстаивать свои права. С вами была Виктория Орел. До встречи через две недели в секторе безопасности.